Всем привет! Сегодня поговорим о Leatherman Charge. Из наклейки мы видим, что это Charge Plus G10 Red. Честно говоря, я даже не знал, что существует Charge с G10. Я думал, что есть Charge TTI с титановыми накладками и, скажем так, правильными винтами, и Charge Plus или Charge ALX с алюминиевыми анодированными накладками и винтами, шестеренками, для которых требуются специальные винты. Но тут узнал, что есть Charge G10, и у которого правильные винты, как у TTI. По сути дела, это точь-в-точь Charge TTI, но накладки не титановые, а G10. Поставляется в такой коробочке. Это коробка нового образца. Вот такая вот выдвижная. Здесь у нас стандартная инструкция, замочки, что как. Так. Поставляется он с нейлоновым чехлом. Чехол с боковыми карманами. Большой. Сейчас это отложим. Тут у него внутри еще два кармана под плашку для бит. И спереди еще один кармашек, тоже может плашку, помимо основного отделения. Хороший, приятный чехольчик на ремень. Комплектация чуть беднее, чем у TTI. Здесь нету второй плашки для бит. Ну и он подешевле, скажем так. Так, в комплекте идет у нас клипса и темлячное колечко. Ну и плашка с битами. Сколько здесь бит-то? 7 бит получается. Честно говоря, даже не считал. Ну, такое все стандартное. Жалко, нету маленькой. Ну ладно. Сам мультитул. Это версия с красным G10. Еще в широком, скажем так, продаже есть с оранжевой. Мне не очень нравится оттенок оранжевого, поэтому был выбран красный. Еще бывает лимитированная серия с таким черно-серым G10 и темными инструментами. Здесь основной клинок, как у TTI, S30V. Вот видно. Тот, что с темными накладками и черным инструментом, тоже с S30V и черный клинок. Это единственная модель Leatherman, у которого будет клинок черный с 30-кой. По инструментам стандартно: пила, основной клинок, напильник, серейтор с тропорезом. Ну и тут все тоже стандартно, все обычно, ничем не отличающийся от Charge TTI. Ну, добавим в кадр TTI мой. Это берем. По весу, честно говоря, взвесить, возможно, сейчас нету, но TTI чуть потяжелее. Не намного, но чуть-чуть чувствуется. Титан все-таки не такой тяжелый материал. Ну да, чуть тяжелее, грамм может быть на 20. В сравнении с Вейвом прям чувствуется пухлячком таким Charge. Приятный материал.
на самом деле, точнее не то, что материал это G10 обычный, но приятная вот эта обработка, в руке не скользит, теплая. Я думаю, в зимнее время им будет пользоваться намного приятнее, чем вейвом или Charge TI, потому что накладки ощущаются теплыми. Титан тоже материал с низкой теплопроводностью, но все равно это металл, и он похолоднее. Вот я в руку беру, ощущается холоднее. Ну а на вейве стальные накладки, точнее стальная рама, хоть и покрашенная, но это сталь. И он будет самым, скорее всего, холодным. Мне, честно говоря, биты эти не особо интересны, потому что не люблю я что-то носить, да и я очень редко, когда встречается у меня, скажем так, потребность в каких-то вот специфических битах. Если я знаю, что мне что-то пригодится, то я лучше возьму, ну уж не Лизерман, а набор отверток. И зачем вообще делать двусторонние плоские отвертки, двусторонние фигурные, я не понимаю. Так. Ну, темлячное колечко, конечно, трэшовое. Оно здоровое. Сейчас его. Вот такое кольчище. Сюда мизинец практически пролазит. Стандартное колечко, которое тут тоже, в принципе, есть. Намного, мне кажется. Не говоря уже о кастомных. То есть, ну, как говорится, на халяву. И уксус сладкий положили, да положили. А вот клипса вполне на мой взгляд, хорошая идея со съемной клипсой. В отличие от новых моделей Free P2 и P4, где клипса закреплена. Хоть она, конечно, там покомпактнее, все там, то есть не так выпирает, как тут. Но мне кажется, вот прям вот если вам очень нужно что-то, вы хотите там каким-то инструментом работать, и вам клипса вот мешает, то хороший вариант. Взял, снял и пользуйся на здоровье. Ничего не мешает. Положил ее в карман или в чехол. Очень приятная механика. Не знаю, с чем связано. Как-то вот у того, что был с алюминиевыми накладками черный, механика была похуже, чем вот у этого. В целом приятный мультитул. Рекомендую.